Здравствуйте, товарищи светловочане. Сегодня хочу сообщить вам, что воровство в городе Светловодск узаконено нашими народными депутатами. А непосредственно фракцией, депутатской фракции Эдбюта в городском совете, в городской раде народных депутатов Светловодска. То есть хочу описать ситуацию, при которой сегодня на сессии не было принято к рассмотрению не приняли к рассмотрению депутаты из-за недостатка голосов результаты работы комиссии по незаконному распилу сухогруза Крым. Вы знаете о этом нашумевшем деле, я всегда старался информировать всех кому это интересно посредством публикации на нашем сайте а также через youtube канал светловочина о том что был незаконно распилен корабль при интересной схеме которая была реализована посредством участия всех руководящих постов также верхушек то есть ну все были в курсе и сегодняшняя вишенка на торте это вот сегодняшней вишенкой на торте является сам процесс, как на сессии это все дело просто узаконили. Значит, как вы знаете, Котенко, наш мэр доблестный, бывший регионал, сейчас состоит в партии Бют. Ну, теперь он патриот, конечно же, а как делать? Надо быть патриотом, иначе как у власти остаться? Вот теперешний патриот от Бюта Котенко, наш мэр, дал, наверное, распоряжение или подмазал как-то. И фракция БЮД сегодня не проголосовала. Кворум был 27 человек, если не ошибаюсь. И полностью вся фракция, вся полностью весь состав БЮД не голосовал. Попускали головы и не проголосовали за решение принять к рассмотрению результаты комиссии, которая с тяжелым, скажем так, с тяжелым трудом насобирала подписи, выдала результат на гора. Ну, видите, депутатам не интересно, какой результат, им это не нужно. И, в принципе, видите, воровство у нас и заканивается. Я не удивлюсь, что та же ситуация будет с распиленным Лениным. Но вот сейчас хочется вернуться и как бы подготовить вас, ребята, к тому, что вы, в принципе, наверное, мало интересуетесь тем, что происходит в городе. Раз вас мало волнует то, что у вас, у вас лично, у всех жителей города крадут миллионами посредством каких-то частных коммунальных управлений, посредством просто банального воровства, как на то комбината коммунальных услуг вывозят, вот Ленина по частям сдают, или как у детей в клубе патриотичного выхования, просто пилят корабль на несколько миллионов гривен, металла сдают, а показывают какие-то 130 тысяч, и, мало того, у них показывают только словесно. Платежек мы так не видели, куда зашли и пошли деньги, тоже не видели. Поэтому, если вас это не интересует, конечно, я попробую силам вам долбить в то, что только вы хозяева своей жизни, только вы виноваты в том, что тротуары неровные, в том, что есть информация о воровстве, а вам все равно, в том, что Ваши школы из специализированных делают в простые и делают по 36 учеников в классе, убирают по два учителя английского языка, и вам все равно. Вы говорите, ничего не изменишь. Но ничего не изменишь, получайте результат на гора. Я хочу замотивировать вас к изменениям и предлагаю всячески помощь. Мы собираемся каждый понедельник в 18.00 в комнате горисполкома. Мы готовы сотрудничать, готовы организовываться. По моменту многих-многих нарушений нами проделаны некие действия. Но поймите, сидя на диване, вы ничего не измените. Многие говорят, что наблюдают за мной и удивлены, почему я перестал писать видео. Почему я перестал писать видео? А да просто некогда. Я готов писать видео, писать статьи. А как бы, и чё. Вы будете на это смотреть просто. Ребята, поднимайте свои попы и начинайте что-то делать. Я не прошу многого. Достаточно было бы... 10 человек, каждый бы из них написал бумажку, это было бы уже какое-то резонансное. Я даже не прошу вас их самих относить. Вы придите, напишите от своего лица заявление. Заявление в прокуратуру, в милицию, сообщите о факте, помогите собрать сведения, придите, дайте запрос на информацию от гражданского лица или от лица нашей организации, неважно. Просто включайтесь, начинайте действовать. Если мы не объединимся, не соберемся, мы ничего не изменим. Депутаты такие будут продолжать, что хотеть то и делать, распиливать корабли, решать наши судьбы, хотя вроде бы мы их выбрали, отстаивать наши интересы, но видите, как происходит. У нас самый главный коррупционер возглавляет антикоррупционное бюро, то есть я вообще этого не могу понять, как это происходит. Все, кто воровали и все, кто хочет дальше продолжать, они создают альтернативный исполком туда приходят все, кто готовы продаться, да, не очень дорого даже, причем у них на лбу написано, продамся недорого, они тут исполком полком альтернативные организовывают. Поймите, за, скажем так, за вашим бездействием, то есть творится очень большие, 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 большие преступления. То есть бездействие это и есть нечто такое, что к этому преступлению и приводит. А теперь вернусь Непосредственно к тому, что в городе происходит и как этот дерибан, он, э, грубо говоря, э, возможен. То есть есть два клана у нас, мы все, это не секрет, что э, наш мэр Котенко не самостоятельная личность. Есть, он представляет интересы, ну, это тоже не, для, для всех, кто посвящен, не секрет, что есть господин Волохов, который э, диктует э, какие-то свои вещи лоббирует свои интересы и посредством содержания, скажем так, у него на содержании наш местный политикум в виде непосредственно мэра и, соответственно, некоторых других лиц, которых он, грубо говоря, финансирует для того, чтобы пролоббировать свои интересы. Второй клан – это клан Еременко, который является непосредственно депутатом облрады. И его сын, как вы знаете, в нашумевшем скандале проявил себя очень интересно в Светловодск побуте. И вот эти два клана, грубо говоря, воюют за сферу влияния. Как они работают? Да очень просто. Любым способным недорогим подкупом людей, от которых зависит решение, они протаскивают, проплачивая подписи и все остальное, голосование, как возможно. И протаскивают те или иные решения. Это их борьба за государственную собственность, в которой в принципе они хотят приватизировать, распилить. Или видеть уже наглым образом никто ничего не приватизирует. Банально списывают на коммунальное предприятие, распиливают. А потом депутаты даже не хотят принимать к сведению результаты. Но ну, как сегодня по Крыму мы это все видим. То есть это незаконно. Мало того, незаконно и... Само то, что <laughs>, депутаты, которых мы выбрали, у нас не спрашивали, решили, что они не хотят знать о вопиющем факте воровства в городе. Вот эти два клана, они борются, и поверьте, невыгодно горожанам, чтобы победили ни одни, ни другие. Чем больше они будут между собой бороться, тем больше будут ослабевать э, их замашки на воровство. Но вопрос в том, а вы, граждане города, вы при, почему не при делах вообще? Почему вы не участвуете в жизни города? Почему пока вас лично одного не коснется, да, и вы потом один, кто-нибудь, я кучу слышу моментов. Моего ребенка покусала собака. Да, ну отлично, спасибо, что вы мне об этом говорите, я эту проблему поднял, ну, то есть давайте вдвоем действовать. Не, я бы хотела, чтобы вы что-то сделали, спасибо. Я и сам делаю, что считаю нужным. Делайте и вы. Хотите, чтобы мы вам помогли, мы вам поможем с точки зрения юридической и с другой. Но если хоть один из этих кланов действительно сможет победить на грядущих местных выборах, поверьте, ничего хорошего город не ждет. У нас теперь, видите, новый клан патриотов. Так посмотреть, вообще такой Бомонт, Кучугурный, Касьянов, Филоненко. Можно перечислять фамилии эти бесконечно. Тут же Бурьянский. Игорь Поляков. Ну просто все, знаете, мега патриоты, все там подписывали бумажки о том, что надо разогнать Майдан. А теперь они борются с коррупцией, понимаете? Все классно, все отлично, всем весело, все довольны. Как вам? Я думаю, нормально. А почему нет? Если город молчит, если жителям все равно. А почему нет? Так знаете, жители, это не они виноваты, это вы виноваты. Просто я уже раньше как-то деликатно об этом заявлял. Вам все равно. Вам то в пятницу надо в баре попить пиво, и чтобы вас никто не трогал и больше побузить о том, что подняли тарифы. Если бы не было Майдана, было бы все хорошо. Да, не было, все хорошо. У нас когда Майдана было все печально, так и до сих пор остается все печально. Как продавали журналисты, так и продаются. Как заказывают инфопулы, как заказывали прямо в раде нужное голосование, как заказали в иконкому. Пожалуйста, везде беззаконие. Вам все равно. Ну, пожалуйста, мне не все равно. Еще немногим людям, которые в городе пытаются как-то активизировать какую-то патриотическую направленность этого движения, тоже не все равно. Я вас призываю, кому хоть капельку не все равно, присоединяйтесь. Поверьте, сутками не придется что-то делать. Просто нужно брать и что-то менять. Менять вокруг себя, в своем подъезде, в своем э -э банально дворе. В своей квартире, в своей голове начните потихоньку с себя, потом, поверьте, вы не заметите, как и асфальт выровняется, и фонари будут гореть не до 9 вечера, а круглосуточно, я думаю, возможно, оплачивать городу, чтобы наши улицы оплачивались круглосуточно, чтобы горел свет на наших улицах. Съездите в Кременчуг, посмотрите, как живет этот город. И поверьте, заслуга это не предприятие, которое там работает, а жители. Вы попробуйте наклеить в Кременчуге объявление на двери подъезда. У вас это просто не получится банально. Вот с этой такой мыслью, с таким вот, скажем, возмущением и призывом к действию, я к вам обращаюсь, потому как, если вы не активизируетесь, ничего не изменится в городе. Мало того, будет еще хуже. Что любое бездействие приводит к разрухе и анархии. Безразличие – это рассадник анархии. Анархия уже в городе, в нашем... Это рассадник анархии в нашей власти просто... Это я не представляю, как можно среди бела дня распилить корабль, а потом еще и законным способом не принять к рассмотрению результаты комиссии. У меня в голову не укладывается. Вы хотите в цивилизованном городе жить, цивилизованных результатов? Да вы не цивилизованы, вам не интересно, что у вас под носом происходит. Вам все равно. Поэтому вы не заслуживаете лучшей жизни. Хотите заслужить ровный э, тротуар, э, детские площадки чистые. Начинайте делать. Вас покупают с потрохами на выборах. По результатам соцопросов 54% населения Украины готовы продаться за сумму не больше 500 гривен, продать свой голос на выборах. Задумайтесь об этом. Будет ли Светловодский дальше таким продажным? Будет ли, будут ли аллесики долгие и такие вот кланы олигархические, полуолигархические, недоолигархические властвовать над вашими судьбами у нас в городе? Это все, это все в ваших руках. Делитесь, рассказывайте, общайтесь, узнавайте, хотя бы будьте в курсе, хотя бы поймите, что это все... Это результат нашей, нашей жизнедеятельности. Вот оглянитесь вокруг, если вы видите мусор, этот мусор в наших головах. Если вы видите неровные дороги, это неровные, неровные дороги в наших головах. Это мы сами виноваты. Мы сами это позволили, и мы сами этого не хотим менять. На этом жирная точка. Всего доброго. Жду вашей критики. Ее будет уверен много. До свидания.